Нет, мне прям нравится юбочка. Вот так я прям ощущаю себя в ней королевишной. Представляете? Та-дам, та-дам, та-дам. Да поедем-ка. А помните, какие были хорошие времена, когда в ночь с 13 на 14 мы переодевались, наряжались в шубы? Ну, в общем, во все. Я помню, мы пришивали как пивные крышки от пивных бутылок к юбке какой-нибудь, чтобы она гремела непременно. Лица разукрашивали так, что фиг узнаешь, кто ты такой. Какие-то шапки на выворот одевали, задом наперед и ходили каледовать. А потом приходили и считали, кому сколько денег дали, сколько конфет нам понадавали. А постарше становились, нам уже и рюмочку наливали. Да так наливали, что домой еле приползали. Хорошие были времена, хороший был день, старый Новый год, веселье горой. Взрослые, между прочим, вот я не помню, чтобы родители так уже праздновали его, как сам Новый год, а мы, детьми и подростками, очень были этому рады. Погода сегодня хорошая, минус 4 градуса. Температура комфортная. Хочется гулять, хочется куда-то, или поехать, погулять по тем же магазинам. Не сидеть дома. Дома, когда сидишь весь день, к вечеру уже начинает все тело прям ломать, и думаешь, лучше бы вышли, погуляли бы, там проветрились бы, что-то, вкусненькое купили. И так, глядишь, и день пробежал. В разнообразии причем пробежал. Красивая елка стоит у Мая. А мне, честно говоря, нравилась такая в стиле хай-тек. Знаете, из таких светящихся шаров была у них здесь составлена елка. Так мне нравилась она. Такая не классическая, обычная. Ночью очень красиво она смотрелась. По-сказочному, да, или по фэнтези. Это тоже хорошо. У Май-центр хороший магазин с торговым продовольственным и непродовольственным магазином Аян, с кучей бутиков, с одеждой, обувью. Что-то пробка образовалась. Авария. Авария? Вон там впереди. Да что там такое? Где там эта авария? Что такая сильная? Там впереди, по нашей линии. По нашей? Да. В каком-то месте там начнется же все равно свободная Дальше вот там езда. Вот угол замыкается, вот там стоит гаишник, даже видно. Так каток, что ли, такой построили в Майкудуке? Смотрите, как интересно. В этом году властям города и района особенно респект. Новенькая мечеть. И все хлопают в ладоши, что строится вторая в Майкудуке недалеко от ТК. Стоит почитать под постом отзывы. Знаете, до смешного. Лучше школы постройте, детские сады, лучше то да сё. Что только люди не пишут. Действительно, если по существу развелось храмов и 60 мечетей очень много в Караганде. Раньше столько не было. Пару церквей и пару мечетей, может быть. Сейчас это прям на каждом шагу. Погодка сегодня отпад. Мы приехали на рынок Global City за курагой, изюмом черным. Я очень люблю кашу с этим изюмом. И за грецкими орехами. Да, и перец черный горошком. Я надеюсь, что в этот раз мне попадется. Рынок сегодня полнёханек мясом и всем на свете. Хороший здесь. Черного перца килограммами нет, пришлось брать стаканчиками. В общем-то, цена хорошая, неплохая. Вот такую паприку взяли по 200 тенге. И копченую паприку по 250. Стаканчик. Хороший отдел, спасибо. Я как дорвалась сегодня до телефона. Смотрите, какая красота. Мимо нее невозможно обойти. Тыквенные семечки. Вот если их пожарить, ой, какие они вкусные. Главное не сжечь.
Ой, посмотрите, как вот это все, что блестит, оно, конечно, все неправильное. Но вид у них офигенный. Ну, конечно, вот это рай. Для сладкоежек, вкусняшечки. Ну все, Юрасик. Ждет меня Юрасик. В общем, здесь повеселились. В Global City Юра отказывается идти на суши и пиццу. Я говорю, ну давай как-нибудь. Праздник-то отпразднуем. Я, говорит, еще не голодный. Вот так мы с утра наелись. Поедем в магазин низких цен, где я обычно шапочки люблю всякие покупать. Моя голубая пришла уже совсем, можно сказать, в негодность. Я хочу такую же. Мне пофигу, что это будет одно и то же. Я ее люблю вот с этими выложенными очками из стразиков. Продолжим разглядывать дома. Ну, как замки. Посмотрите, они двухэтажные. Такие все солидные. Ой, автобус. Ну, круто же. Круто. Вот это домище. Да, вон уже елками все засажено, как будто им по 30 лет здесь. Взрослую ель купить, вы представляете, сколько это денег стоит? Вот такая тут крутизна. Юго-восток. Ну, радостный тем, что разнообразие оттенков и конфигураций домов очень большое. Контроль перекрестка 60. Вот эту мечеть я в прошлый раз вам показывала. Там тротуар в виде 3D. Исполнение в серо-голубых оттенках очень красиво смотрится. Для меня это было полной неожиданностью, когда я оказалась на территории этой мечети. Огромный ресторан «Ариста». У него очень много залов у этого ресторана. И французский, и, наверное, итальянский есть. Мы ни разу там не были. Ни по какому поводу. Не знаю, я даже не сожалею об этом. В общем-то, мне там делать нечего. Со стороны смотрится очень внушительно. А насчет мечети я, наверное, ошиблась. Это не она. Это не у нее тротуары в виде 3D. Это вот представляете, сколько мечетей, что я даже умудрилась напутать. Ой, как там елка наряжена. Как все красиво. Прелесть. Очень красивые вот эти дворцы. Ледовый и еще какой-то. Степь застраивается и застраивается. Правда, строительство в последнее время настолько шаткое. Вы знаете, стройка началась и бросили ее на полпути, не достроив даже до середины. Либо вообще могут построить дом, а в результате этот дом подлежит сносу, потому что он незаконно построен, а люди вложились в него материально прям по полной программе на 100%, и такие устраивают, пока что не демонстрации, но, в общем-то, это крик души, то, что выступают жители и говорят, мы типа ляжем прям под этот дом, когда вы его рушить начнете, и все. Как так могло случиться, что построился вот целый дом, как стоит впереди? Представляете, допустим, 16-этажный дом построен, а комиссия его не то что не принимает, а его решено под снос отправить. Ой, это что это такое в греческом зале? Красота, да? Юго-восток очень красивый. Тот новенький пока вот не рушится, юго-восток красивый. Вот это уже старый, прям посмотрите, в каком он убогом состоянии уже дом находится. Пока дом новенький, да, он прекрасен, он красив. Посмотрим, что с ним будет лет через 20. Может, тоже облетит, ведь как фанера над Парижем. Ни красоты, ни вида не останется. Завьюжена вся Караганда, не успевает убирать снег. Трудятся и днем, и ночью, и в выходные дни. Вот этот дом люди незаконно заселили. Они устали просто ждать, когда комиссия его примет к эксплуатации. Не в порядке документы. Потом говорят, под ним тоже проходит река. Русло реки, вроде как они его отсыпали, все, но это очень опасно, дом может рухнуть в один миг. Так у нас получают разрешение на строительство домов, а потом люди могут запросто остаться без квартир. Да, в нем еще даже строительные работы не все закончены в этом доме. И все-таки вот эта вонючка воняет ладаном.
периодически раз такой волной, знаете, идет церковный. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вот какие здесь домики. Один лучше другого. Вот, я вспомнила, та мечеть, в которой тротуары с эффектом 3D, она вон, она, макушечки, видите, видны? Голубые в середине. Вот это про эту мечеть я говорила. У нее прям эти голубые купола ее, они сочетаются с этой тротуарной плиткой, которая там выложена. Белоствольные березы. Как они отличаются на фоне серости. Это вход в эту мечеть. Правильно, да, мы здесь вот входили. И здесь везде, сколько ты идешь, столько везде эти тротуары. Шикарные, красивые. Не как везде. Окна, видите, какие? Бирюзой тонированные. Ой, ну красиво, да. На юго-востоке красивые дома строятся. Это вот постарше дом, в кафельной плиткой или глазированной плиткой обложен весь дом. Проспект. Хороший магазин. Вот здесь по аллее я гуляла на юго-востоке и снимала, кстати, вам этот райончик юго-востока вместе с их рынком Арай. И не только. Ну как, выхватами, вот бываю на юго-востоке, выхватами что-то снимаю. Базар, Арай. Как там картина на доме. Да, летом это рынок, зимой это площадка для стоянки машин. Я вам все магазины и магазины показываю. А живую жизнь как показать? Вот ведра продают, видите, на улице. Швабры. Ну, потому что это все рынок и рыночная площадь. Вот там вот домашние соленья продают. А вот там был очень хороший магазин. Кстати, вот уже видно, что он отремонтирован и видоизменен. Может, уже открылся? И что там будет? Потому что вот этот магазин низких цен, куда я за шапочкой своей собралась, голубенькой, с очками черными, он был там раньше. Ну, правда, слушайте, вот этот фланкер, хотела сказать. Ну, вонючка, которая висит у Юры-то в этом, в салоне. Ну, невозможно, как будто рядом поп с кадилом. Это какой-то кошмар. Тут вкусненькие у них корейские салаты. Молочка вся домашняя, творог, сметана. Здесь бакалея. Но мне ничего не надо, кроме шапочки. Мне шапочку надо. Мне не в чем ходить. Все остальное уже надоело. Вот так сразу с первого захода такие хорошие пальтишки висят. По цене 50 тысяч. Ну и цены будут похожи. Вот так у них меняется товар, между прочим, в лучшую сторону. Да. Платьица всякие трикотажные. Ой, я не хотела бы обходить весь магазин, потому что я сюда только за шапочкой приехала. Он очень большой, этот магазин. Ну, как все их планеты одежды, они все большие, бюджетные. Кое-что иногда можно выбрать и для себя. Вот уже штанцы нравятся. Вот так, если коротко о ценах, 5200. Чудесные вот такие йорки. Нью-Йорке штаны. Смотрите. Ой, правильно, тепленькие. Ой. И попроще. Ну, в смысле, без рисунка. Сейчас посмотрим, сколько стоит без рисунка. 900 что? Что это у вас 900? Да, и они вот такие снизу. Тоже оригинальные. И Сандер. Сан. В общем, непонятно, что написано. Утепленочки.
цену. Я не уверена, ну что 900 тенге, что ли, их цена? Не может же быть, может 9000? Ну 9 это круто тогда для этого магазина. Вот 900, видите, везде. Так, я нашла цену. 7400. Ну, тоже нормально. Непонятно тогда, о чем это. Цветовая гамма красивая. Там снизу на резиночке. Сиреневые, вот, пожалуйста. Малиновые очень красивые. Не такие яркие, как показывает телефон. Малина глубже. Такая, знаете, малина темная, спелая. И какой-то коралловый. Тоже бледнее, чем этот тон. И если вы скажете, что это не модно, посмотрите, как все модно. И стразы. И вот такие вот нашивки. Снизу резиночка тоже. 5600 цена. Вот с такими карманами. Ну, а это что? Плохо, что ли, смотрится? Смотрите. И она вся такими бусинками цветными расшита. Народу сегодня много ходит, кстати, в магазине. Не забудь бы, что я за шапкой-то пришла. Шапку посмотреть. А в прошлый раз мы были с племянницей моей. Она говорит, ну зачем тебе вторая одинаковая шапка? И я ж доверилась, послушала. И когда моя шапка стала приходить в негодность, я так пожалела, что я ее не купила. Ну, скажу так, на такую шапку, как у меня, любителей мало найдется. Поэтому я думаю, что спустя почти год она осталась здесь быть. 30% скидка. Вот, пожалуйста. Уже начали скидки делать. Что-то вот в спортивном стиле очень большое. Это платье. Туника. Такую домой можно взять и ходить. Вот сейчас, кстати, опять вот эти прям день-два морозцы. И отопление совсем-совсем плохое. В квартире даже как будто бы полы холодные стали. Вот тоже 30% скидка. Значит, и в этом магазине бывает скидка. Это очень даже хорошо. Тоже тепленькая. Платьице как будто бы. Это туника на девочку. Ой, выбор. Посмотрите, штаны продолжаются. А выбор огромный. Это брючки на девочку. Брючки пошли. Да, нет, в брючки не пойду. Не все, оказывается. Море леггинсов, смотрите, со стразиками. Всевозможными. Это тоненькие. По цене, я думаю, и размерная версия. 3600. Это недорого, не знаете? Ну, у меня есть, но я бы уже, в общем-то, и новые прикупила. На деточек тоже очень много. Ярко, красиво. На мальчишек вот эта сторона. На девчонок, наверное, с этой стороны будет сейчас поярче. Уже вижу розовенькая, нарядная. Все, смотрите. И голубой. И воротнички у всех пушистенькие. И будут они бегать, как снегурочки. Или лисички, или ваши зайки, белочки. Вкусные ваши детки. Красота. Тут вот прям с варежками. Это уже со штанами, да? Или как комбинезон? Это... Нет, это, наверное... Ну-ка. Это комбинезонами, смотрите. Ой, прелесть какая, правда? Так, цена вот. 6800, 9500, 6800 на деточек комбинезончики. В общем, прелесть. Ну, такие шапки, представьте себе, тоже носят. Не знаю, сколько стоит. Они тут разные. 2, 7, ой, 7 с чем-то. Да. Ой, а это вот так. $4200. Их много. Синенькие. Тогда эти стоят 4200 тоже, оказывается. Ну, а что, господи.
О, кто меня тут ждет. Вот это да. Устал лебедь, однако. Нет, вот 7000 тенге. Посмотрите, какие у них. Лева тоже 7 стоит. Он прям лежит. Распоролся что-то он у них. Видать, перекормили они его. Ну, чудесные игрушки. Посмотрите. Тоже 7000. Улитка. Да, не пчелка же это. А может, пчелка. В общем, такие цыплята. Табака. Киты и дельфины. Ой, какие у них игрушки все хорошие. 7000. Динозаврик. Чудесный просто динозаврик. Они яркие. Ну, лебеди, конечно, это все. Ой, это, знаете, он больше похож на рождественского гуся. Кря-кря. Он толстый, здоровый. У него там лапы еще раскиданы. Ой, красота. Мне нравится. Ну, оно вот даже в телефоне умещается. Такое оно все большое. Великолепное, я бы сказала. Не понравилось только бежевое. Непонятно по какой причине. Розовая и голубая будет моя. Все, моя миссия выполнена. Ничего другого я не хочу. Я вот, кстати, эту голубую шапочку люблю больше всех. От того, что она не такая, как все. Что не одену, все мне не то и не так. Настроение не поднимается, радости никакой нет. Чего я должна жить без радости? Если она мне доставляет удовольствие, если носить ее в кайф, то я и буду ее носить. Пофигу, что обо мне подумает. Вот. Так, колготки тоже уже хотела присмотреть. Весна не за горами. Ну, не знаю, найду ли я свой размерчик. И я не хочу, чтобы они блестели, как сопли на ногах. Винко. Че, 2000 тенге? Колготочки хорошенькие, буковками расписаны. Я тебя люблю. Мне надо было это прочитать. 4L. 4L или 4XL. 1700. Дубль 33. Представляете? 1000 раз давала себе слово. Сняла первое видео, сразу и выставь. Ой, не понравилось. 101-е, все будет не нравиться. В общем, комбинация отпад. Я рада, что я ее купила. Мне она очень-очень, наверное, пригодится. У меня есть прозрачные платьица. Прям будет, мне кажется, очень хорошо. Там, где поет душа. Я люблю так вещи покупать. Посмотрела и поняла, вещь моя. Вот любовь с первого взгляда. Можно даже не раздумывать. Можно и не примерять, она дома примерится. Так прикинула, в груди должна влезть. И все, и поехала. И, да, и будешь балдеть от этой 3-копеечной вещи. Не знаю, пока она у тебя будет, столько и будешь от нее балдеть. У меня сегодня будет сладкая рисовая каша с изюмом, курагой и с орехами. Она уже сварилась у меня, сейчас с орешками перемешаю. Такой у нас будет чудесный ужин новогодний. Вот такая красота. Представляете, какая она вкусная? Да, ну, по-хорошему еще можно было бы добавить чернослив. Я очень люблю чернослив, любила. Сейчас как-то так к нему отношусь.